Tesla Model Y за 16 тысяч евро, 2022 год, 78 тысяч километров пробега. Машинки чуть досталось по заднице. Спереди у нас это перекрас переднего бампера. Все остальное супер целая, целая безопасность. Такая панорама. Посмотрите, как выглядит. Кожаные сиденья. И переходим мы к самому повреждению. Это крышка заднего багажника идет полностью под замену. Бампер целый под перекрас и меняем стопы. Крылья, все, все реально в достойном состоянии. Не нужно ничего по нему делать, кроме поменять крышку заднего багажника. Смотрите, бампер реально целый. 16 тысяч евро отдают этот автомобиль на экспорт. Если тебе интересен такой вариант, пиши мне в личку, пиши на WhatsApp, Viber, я помогу тебе ее пригнать в Украину, либо в другую страну.